Ребята, всем привет, меня зовут Дима, я занимаюсь и печным делом, живу в Республике Беларусь, это город Пинск. Мы приехали на свой давнишний объект, сегодня вторник, мы вчера делали русскую печь, а сегодня мы решали до обеда свои дела, вот, и нас заказчик попросил что-нибудь сделать с этим и камином, так как здесь сделали и потолок, отделку, и штукатурили стены, и получается плохо, и укрыли этот и кирпич, и стали его и вымывать, и он стал такого белесого цвета. Я, получается, взял и тряпкой намочил, и кирпич показывает свою красивую структуру, и решили мы его покрыть лаком. Давайте и вместе с вами, и ребята, и посмотрим, что из этого и получится. Вот. И уже эти, как вы ранее смотрели наши видео, будем и покрывать вот таким лаком КО-85. Вот. Мы и покрывали и в субботу нашу каминную печь. Вот. И сейчас будут эти крыть наш камин лаком. Как он будет и преобразовываться и на ваших и глазах, и смотрите, я думаю, что получится очень и красиво. И потому что кирпич изначально был вот такого, смотрите, ребята, и красивого цвета, такого темно-вишневого. Ну, сам кирпич называется слива, но после некоторых здесь ремонтных и работ в виде, как я говорил ранее, штукатурки, отделки, ребята его слабо укрыли, и сейчас он стал такого цвета. Эдик уже крыть начал, что у нас получается. Покажи, Эдик. Ну да, смотрится, видите, как уже лучше смотрится. Красивее, классно смотрится. Красиво. Сейчас я тут тоже кисточку возьму и буду потихоньку крыть. Может, нам надо было сначала короб или уже короб потом? Да, это плитку надо будет тоже крыть. Мы посмотрим, или будем один раз крыть, или два. Вот. Нет, ты крась, ты уже крась, уже как начал, ты уже крась. Мы уже и аккуратненько будем еще крыть. Вот. Тут такой красивый лев. Вот видите, ребята. Сейчас он еще станет красивее. Вот. Немножко сниму краткий обзор. Здесь у нас тоже там стоит дроссель, мы сейчас его открыли. Здесь такой мини-дровничек. Положили гранитную плиту. Также вот такие сделали вставки, на которых и нарисован красивый и узор. Топка, как у нас всегда, обычная такая. И уже заказчик ей пользовался, уже и топил. Все с ней и в порядке. Вот. Но мы, конечно, и когда покроем эту печку лаком, вместе с вами и затопим, проверим, как камин выше. Вот. Ну что, ребята, давайте вместе с вами будем покрывать этот камин лаком. Сейчас у нас время 12:21, видно? Так. Посмотрим мы, за сколько справимся. Эти говорит, что лака много и пойдет, потому что этот кирпич очень быстро впитывает этот лак. У нас получается сколько есть банок? 3 баночки. Ну, я думаю, справимся. Там у Эдика еще больше половины, да, Эдик? Банки целая. А у Эдика целая. Значит, у нас почти 4 банки лака. Вот. Эта банка, вот. И еще одна стоит, держит прожектор. Так, ребята, как обычно, сколачиваем его. Так, лачок. Поехали. Эдик говорит, что ему холодно. А мы открыли дверь, чтобы уходил запах. Так, берем кисточку. Вот. Кроем такой кистью. Ширина ее где-то сантиметров 7-8. Я буду сейчас, наверное, крыть камень сверху. Становлюсь на гранитную играть полочку. Меняет цвет, да, сразу? Ну, потом впитывается. Ну, наверное, его хорошо тут тоже дают. Да, это не. Ага. Может.
Ну камень трудновато откроется, ребят, потому что приходится в каждую точь выемку залазить, закрывать, чтобы было красиво. Сейчас Эдик будет просто собирать свою радиокамеру, вам показать, он будет показывать свою красоту. Носик. Окей. Сам, да. Красивый тоже, лаки, все оттенки, скрытые, ребята, нам и клиент и принес, и показал свою и морковину. Сейчас свою поставлю руку, какая она, видите? Большая. Урожай хороший в этом году, да? Да. Отлично. А мы, ребята, продолжаем дальше работать. Что у нас уже и получается. Эдик уже кроет уже перед. Бок он уже сделал. Смотрится классно, да? Сразу выделка идет, всех швов идет, каждого и кирпича в отдельности. А так оно смотрится все такое серое и невзрачное. Эдик заливает прям кирпичелаком, подставляет баночку, туда все как. Да. Все, ребята, мы часть покрыли по первому слою. Сейчас немножко подсохнет, вот, как видно, вот, до и после покрытия лаком. Что, ребят, получается вот. Вот так, видите как? Сделаем вот так. До, после и до. До, вот, до. Это будет у нас после. Так, ну что, как красиво получается. Еще протопим, будет хорошо. Ребята, мы уже покрыли наш камин лаком. Сейчас Эдик еще и дотирает плитку там, где лак это упал. Или капли лака попали на плиточку. Вот, ребят, как красиво смотрится гранит. Кто смотрел наш предыдущий, наш прошлый ролик, вот, мы его здесь укладывали.
светило солнце, и в этом граните отображались облака. Вот. Потому что он очень красиво смотрится, ребят. Вот. Ребят, ну мы вот закончили и покрытие лаком нашего камина. Пробуем растопить камин. Сейчас у нас двери, окна, все открыто. Высота трубы небольшая, но мы сейчас потихоньку его начинаем распаривать и картоном. Потому что при розжиге картоном создается высокая температура. Вот, и чтобы нам прогреть ее трубу, то сначала нужно ее распалить бумагой. Положили такие дрова, это еще они остались, я так понял, со стройки. Вот. Чем побольше картона, ну так и сам камин смотрится красиво. Ну да. Покрыли лаком, да. Ну как бы тяга есть, когда горит картон. Вот. Немножко и высоковато. Да, сделать, дверь нормально получилось. Ну, в принципе, да, как бы обзорность будет большая. Видите, ребята, горит. Сейчас схватятся наши травишки, будет все хорошо гореть. Еще картонка. Если камин давно не топили, то нужно его и прогреть бумагой. А лучше вот такими картонками. Вот и потом уже и постепенно и подлаживать дровишки. Вот, видите сами, первая, так сказать, топка после лака. Все уже работает, все отлично. Тянем все туда. Сейчас оно разгорится. Ну, главное, ребята, чтобы были дрова по размеру, так как у клиента вот такие дрова, мне пришлось долго там и выбирать дровишки. Все заворачивать эти покажи, все отлично. Туда далеко только несу. Все тянет, отлично. Хорошо. Все работает. Стоп. Подожди. Меня сними. Ну, вот так у нас, и, ребята, интересно и получается. Вот мы и при важе и растопили камин. Мы его сделали в том году. Как мы его строили, вы можете поискать в наших видео. Кирпич и украинский называется Екатеринославский, а сорт или марка его слива. Ставили такие вот красивые вставочки, положили гранитную плиту, сделали основание снизу, дровник. Вот, он уже здесь уже стоит, получается, где-то больше около года, да? Мы его делали когда в том году. Да, уже стоит больше года, и как видите, все с ним и в порядке. Приехали ему лаком и покрыли, чтобы он еще стал и красивее. Все, ребят, всем спасибо за просмотр. Если кому-то понравился и камин, и наше видео, ставьте такие красивые лайки. Все, всем спасибо за просмотр.